Если телефон зазвонит, ты что будешь делать? А я сплю, например. Вот сплю я, а телефон зазвонил. Что ты будешь делать? Ладуська, куда пошла-то? Лада, вон телефон, видишь, звонит. Куда ты пошла? Ну, где телефон? Ну, а я сплю, ничего не слышу. Ой, звонок. Ой, какой звонок у нас, оказывается, есть. Вот как, вот она как умеет, вот как она умеет. Вот она как умеет, вот она как умеет. Вот, вон как она умеет, девочка. Ай да девочка. Все, любого хозяина разбудит. Все, беру телефон, беру все. Все беру телефон. Все взял уже, все. Все, уже взял телефон, уже все, уже разговариваю. Разговариваю по телефону, уже все. Уже все, да. Успокойся, все, хорошая девочка. Хорошая девочка, все, успокоились, все, молодец.